Дорогие друзья, мы рады вас приветствовать на нашем творческом вечере, посвященном творчеству Иса Айрата. Мы приглашаем Полину Ломовскую, которая представит нам свою мать. Я просто не ждала, что это первое. Первое стихотворение называется «А бывает и так». А бывает и так, на часах без 15 лета, ты плывешь за комарьи дни, не касаясь асфальта. Истроцветные рифмы кусочками колотой смальты образуют узор в тетрадях детей и поэтов. Ты молилась судьбу о любви, до истерик, до боя. Ну какая любовь с ипотекой, детьми и диетой? Но однажды в тени переулка увидится двое, изумленная ты и смешливая юная Вера. У него в волосах конопляный дымок и цикады, у него за плечом в хлам раздолбанная гитара. Будут помнить ваш шепот их смех, тополей и флоры. Будут долго шептать тополя, но не пара, не пара. Пусть сам черт тебе в ухо кричит, очнись, ты рискуешь. У тебя многолетний невроз, как память о двух разводах. Молча смотрит на вас обожженная летом природа. Ну а ты усмехнешься и в шею его поцелуешь. У меня произведения подготовлены были не очень связанные с творчеством Левитана и, в принципе, с какими-то пейзажами. Но, возможно, какие-то картины произведения рисуют. Ну, правда, довольно качественно. Начну с такого произведения, как «Ожидание завтрашнего дня». Сегодняшний день, как праздник чужой, в нем нет своего угла. И каждая тень, обняв темнотой, сводит меня с ума. В причудливых нотах, заезженных тем, тянет холодной тоской. Нехватка кого-то, с кем было б легко делиться такой тишиной. Закрою себя щеколдой замка, и с жаждой нового старта пораньше в кровать. В ожидании сна. Скорее бы настало завтра. Еще одно произведение с картиной шахматной. Мы всего лишь пешки на придуманном поле. Нам достались насмешки над незавидной долей первым идти в расход на глупую радость господ. Наше войско вполне типично, но цвет какой-то особый, а король так самый обычный, которым тоже играет кто-то в темноте, невидимый нам, как и самим королям. Мы пешки, уж так случилось, ни шагу назад тот про нас. Цель, даже уйдя в могилу, выполни свой приказ. И если дойти до края, достанется роль другая. Мы пешки, как те, напротив, такой же дешевой марки, мы так же коротко ходим, нас так же не очень жалко. А впрочем, чего рвать глотки, все сгинут в одной коробке. Еще одна тема, довольно-таки непозитивная картина, у меня возникла после просмотров исторических программ с Эдвардом Радзинским. Я воспользуюсь случаем, я хочу прочитать его сидя. Вот примерно так же он сидел за столом. Также примерно сзади были какие-то картины. И родилась, навеяла. Как раз историческая тема была о смуте. В преддверии страшной смуты весь воздух пропитан жутью. И нет ни одной минуты, чтоб просто пожить, любя. Здесь каждый в игру был впутан, закрыть амбразуру грудью. Здесь вера в царя раздута, чтоб веру убить в себя. В преддверии страшной смуты, в почете умы патриотов. Всем рай после смерти будет, религия обещает. И массе в кредит обутой навязан парад свободы. Валюта летит в салюты, смотри, красота какая! В преддверии страшной смуты, в запрете инакие мысли, все вольные рты заткнуты, пригушены языки. Но хочется верить в чудо,
нажаждется здравого смысла. Пройдет это, как простуда, не вследствие, так вопреки. Ну, я завершу свое небольшое выступление наиболее позитивным произведением из подготовленных. Тоже такая картина со мной часто случается, прогуливаясь вот у нас по Петровской. Прохожий, с лицом невозможным, как будто я ему должен и оттого мне не рад, движет себя навстречу. Взгляд, будто зол картечи, недобрым делает вечер этот тяжелый взгляд. Вот так неизвестный прохожий влиять негативно может, взглядом острым, как ножик, в личное влезть пространство. Но как бы мир изменился, если бы встречные лица давали нам повод не злиться, а дружески улыбаться. Спасибо большое. Полина, я тоже их не слышу. Могу договориться? Первое называется «Слово Люба». В голове пролетает вода. Вечно помни, что ты жива. И пускай все эти моря, ты, без тебя. Вечно помни, что ты не одна, что любая твоя война, насколько не была бы она холодна, не заморозится. Ведь сердце искали иглы. Беги дальше, а назад не смотри. Сзади искали зубы волки и львы. И в ночи все страхи. В голове все летят года. Ты все кричишь. Я сама. Не знаешь, как жить. Но цела. Хотя быть хочешь гордым волком. И гордость разбивается в прах. И совесть не при делах. А силы, как в песочных часах, вниз по крупинкам стекают. И к морю бежишь за спасением, за силами и вдохновением. Море верное поможет с лечением, ведь ты не с первым затмением тут. Темнота, она вся изнутри, и сколько ты ни свети, ни гори, ты же знаешь, что здесь фонари все разбиты осколками фонари. Ну и второй немножечко так позитивный, так сказать. Мое сердце метель заметало, называется. Мое сердце метель заметало, я месяц жила во мгле, пела песни и даже не знала, как пусто у меня на душе. Звоночек раздался сегодня, я что, не умею любить? Ответов посыпалась сотня, а вслух нечего говорить. Я чувств своих не скрывая, бросалась как дура в огонь. И пламенем синим сгорая, я верила свято в любовь. Я верю сейчас, пусть я рано, пусть блеск придушили в глазах. Держа спину гордо и прямо, я спрячу любовь в рюкзак. Спрячу в самый большой кармашек, спрячу там, где-то в царстве сна. И без всяких отговорок, отмашек, буду любить вновь и вновь.